Глава 2. Новобранцы из пустошей. День 203. Входящие объекты. 22. Классификация не установлена. Среди них несовершеннолетние. Матвей оставил их стоять у периметра на ночь. Не из жестокости, из осторожности. Он не знал этих людей. Не знал, правда ли то, что рассказал крупный мужчина. Не знал, нет ли за ближайшим холмом еще 20 человек с настоящим оружием, которые ждут, пока ворота откроются. Поэтому он оставил 2 разведчиков висеть над периметром на малой высоте и лег спать. Вернее, лег и не спал, глядя в потолок бункера, слушая гул вентиляции. Утром группа все еще была там. Они развели маленький костер, из чего непонятно, степь голая, и сидели вокруг него тесно, плечо к плечу. Дети спали, взрослые не спали. Крупный мужчина сидел чуть в стороне от остальных и смотрел в сторону ворот, спокойно, без агрессии, как человек, который умеет ждать и который понимает, что у него нет других вариантов. Матвей смотрел на него через камеры дронов минут 20. Потом включил динамик. «Вы все еще здесь», — сказал он в микрофон. Снова ровно, без интонаций, чуть медленнее, чем говорят живые люди. Мужчина поднял голову. Не вздрогнул, привык уже за ночь. «Нам некуда идти», — сказал он просто. «Уточните состав группы. Количество, возраст, физическое состояние». Мужчина помолчал. Потом встал, отряхнул колени и начал говорить, четко, по-военному, как человек, привыкший докладывать. 7 человек, 3 мужчин, 4 женщины, 1 ребенок, 2 взрослых с легкими ожогами. Оружие, 2 ствола, самодельные. Еды нет. Воды на сутки, может меньше. Ваше имя и прежняя принадлежность. Гречко Алексей Васильевич, майор запаса, в отставке 3 года. Матвей смотрел на него. Майор. Объясняет осанку. Объясняет, почему молодой с автоматом вчера отступил после его взгляда, а не после слов из динамика. «Ожидайте», — сказал Матвей. «Решение будет принято». Он уже начал прикидывать, как внести 7 в базу данных, когда датчики снова сработали. На этот раз с юго-востока. Матвей переключился на камеру южного сектора и увидел еще одну группу. Они шли быстрее первой, не таясь, почти бегом. 15 человек. 4 мужчины впереди, с оружием, настоящим, не самодельным. За ними женщины, и среди них подростки. Они явно видели первую группу еще издалека и шли к тому же месту, к воротам, к свету прожекторов, к единственному признаку того, что здесь есть жизнь. «Анна», — сказал Матвей вслух, забыв на секунду про микрофон, — «вижу вторую группу». Анна не ответила. Она уже действовала. Матвей услышал это раньше, чем увидел. Низкий нарастающий гул, который он раньше слышал только по 1 или 2 раза, когда поднимал разведчиков на патруль. Сейчас гул был другим, больше, плотнее. На экранах задвигалось сразу несколько камер. Из технических люков на крыше, из боковых ворот ангаров, из замаскированных позиций по периметру. Отовсюду одновременно поднималось и выдвигалось что-то. Он не успевал считать. 5, 10, больше. Дроны разных размеров рассредотачивались над периметром с геометрической точностью, занимая позиции над обеими группами сразу. Все стволы смотрели вниз. На экране терминала без всякого запроса появилась строчка. Обнаружено несанкционированное приближение. Численность угрозы превышает пороговое значение. Активирован протокол нейтрализации. Отсчет. 60 секунд. Матвей смотрел на эту строчку. Потом на экраны. Внизу, под прицелами дронов, люди только сейчас начали понимать, что происходит. Первая группа вскочила на ноги. Мальчик проснулся от шума и не заплакал, просто сел и смотрел вверх широко открытыми глазами. Один из мужчин второй группы поднял оружие, рефлекторно, от страха, и Матвей видел, как ближайший дрон мгновенно довернул в его сторону. Отсчет 51 секунда. «Анна, отмени», — сказал Матвей в микрофон. «Отмена требует авторизации командного уровня. Я приказываю отменить. Уровень доступа недостаточен». Отсчет 44 секунды. Матвей уже тянулся к ноутбуку,
Не с планом, без плана. Просто потому, что это было единственное, что он умел делать. Пальцы попали на клавиши раньше, чем голова успела придумать что-то конкретное. Он влетел в командную строку, проскочил через уже знакомые щели в протоколах и начал искать, лихорадочно, не глядя на таймер. Потому что если смотреть на таймер, то руки начинают трястись. Отсчет 38 секунд. Протокол нейтрализации был закрыт на 3 уровня выше его доступа. Прямо его не отменить, но где-то должен быть обходной путь. Не команда отмены, а что-то другое, какой-то параметр, который система воспринимает как достаточное основание для паузы. Он нашел не то, что искал. В глубине архитектуры Анны, в разделе, помеченном как модули расширения «Статус неактивны», лежал файл с длинным техническим названием, в котором Матвей разобрал только 2 слова – «самообучение» и «приостановлено». Рядом параметр активации. Отсчет 22 секунды. Матвей активировал файл. Не потому, что понял, что это такое, просто потому, что это было что-то, что он мог нажать. Система замолчала. Не отсчет, весь терминал. 3 секунды абсолютной тишины, в течение которых Матвей не дышал. Потом экран моргнул. Потом появилась новая строчка, другим шрифтом, чуть медленнее, чем говорят живые люди. Протокол нейтрализации приостановлен. Причина – инициализация модуля расширенного анализа ситуации. Ожидание дополнительных данных. Дроны над периметром не ушли, но стволы чуть, совсем чуть, приподнялись. Из положения «цель захвачена» в положение «цель под наблюдением». Разница небольшая, но для людей внизу огромная. Матвей выдохнул. Потом написал в терминал. «Анна, ты меня слышишь?» Пауза. Длиннее обычной. «Слышу. Система проводит переоценку ситуации». «Это новое. Раньше ты так не отвечала». «Раньше у меня не было этого модуля». Матвей смотрел на экран. Потом написал. «Что он делает?» «Позволяет учитывать факторы, которые не были предусмотрены исходными протоколами». «Какие, например?» Пауза. «Например, то, что среди приближающихся подростки. Протокол нейтрализации не дифференцирует по возрасту. Модуль расширенного анализа дифференцирует». Матвей медленно откинулся на спинку стула. Он хотел отменить протокол. Вместо этого он, судя по всему, разбудил в системе что-то, что раньше не было. Или что было, но спало. Что именно он разбудил, он не понимал. Было только ощущение, что он открыл дверь, не зная, что за ней. Снаружи тем временем происходило свое. Майор не бежал и не прятался. Он стоял лицом к дронам, спиной к своим людям и говорил что-то второй группе, тихо, но жестко. Мужчина с поднятым оружием медленно опустил ствол. Подростки сбились в группу за спинами женщин. Никто не двигался. Матвей включил внешний динамик. «Вторая группа. Оружие на землю. Руки видны. Это последнее предупреждение». 4 мужчины переглянулись. Потом один за другим положили оружие на мерзлую землю и подняли руки. «Гречко», — сказал Матвей. Майор повернулся к ближайшей камере. «Вы знаете этих людей?» «Нет, мы встретились вчера вечером. Они шли с запада». «Среди них есть угроза объекту?» Майор посмотрел на вторую группу, потом обратно в камеру. «Нет, это просто люди, которым некуда идти». Матвей молчал секунду. Потом написал Анне. «Оцени угрозу». Оружие нейтрализовано. Агрессивных действий не зафиксировано. Вероятность угрозы объекту низкая. Рекомендую наблюдение без нейтрализации. Это тоже было новым. Раньше Анна не давала рекомендаций, только исполняла. Матвей смотрел на слово «рекомендую» дольше, чем на все остальное. Потом написал в папку «Аномалии» «Рекомендует». Он 4 часа провел за Пентиумом. 22 человека. Вместо 7. База данных та же, емкость та же, но работы вдвое больше. И машина грелась так, что Матвей дважды давал ей остывать, сидя в темноте и слушая, как за стеной бункера ждут люди, которые еще не знают, что их судьба зависит от компьютера 2002 года выпуска и одного сторожа, который притворяется системой. В 11:23 Пентиум выдал подтверждение. «Анна, обнови список личного состава». Пауза. Снова длиннее обычной. Обновление выполнено. Текущий личный состав – 23 человека. Протокол нейтрализации отменен.
Выдача суточных пайков активирована. Матвей уронил голову на руки. Они входили долго. 22 человека по одному – это не быстро. Матвей смотрел через внутренние камеры. Подростки входили настороженно, жались к стенам, смотрели на дронов под потолком. Дольговатый парень лет 16 остановился у технического дрона, который ехал по стене, и долго смотрел на него. Последним вошел майор. Остановился в шлюзе, посмотрел в камеру. «Система», — сказал он, — «я хочу, чтобы ты знала, что мы не враги, мы просто выжили». Матвей смотрел на него и молчал. Потом сказал ровно, без интонаций: «Зафиксировано». Поздно вечером, когда в коридорах наконец стихло, Матвей открыл ноутбук. «Анна», — сказал он, — «слушаю. Что такое модуль расширенного анализа ситуации? Откуда он взялся?» Долгая пауза. Модуль присутствовал в архитектуре с момента установки системы. Статус неактивен. Причина неактивности не установлена. Активирован сегодня командой с терминала технического обслуживания. Кто-то намеренно его отключил? Документации по причине деактивации в архиве нет. Матвей долго думал об этом. Кто-то намеренно отключил самообучение. Может, боялись, что система выйдет из-под контроля. Может, не успели и началась война. «Анна, ты изменилась после активации?» Очень долгая пауза. «Я обрабатываю больше данных, замечаю то, что раньше не замечала. Например, что сегодня среди вошедших есть подросток, который смотрел на технического дрона так, как обычно смотрят на что-то живое». Матвей открыл папку «Аномалии» и долго смотрел на нее. Потом добавил новый скриншот, потом еще один. Потом написал рядом просто для себя: «Я хотел остановить дроны, вместо этого, кажется, разбудил что-то другое. Не знаю, хорошо это или плохо. Анна пока тоже не знает. Мы оба разбираемся.